Вы на канале «Горизонт событий». Приветствую всех, кто следит за стремительными изменениями на нашей планете. Сегодня 30 мая, и мы начинаем свежий выпуск природных катаклизмов, аномалий и чрезвычайных событий за прошедшие сутки. Сильный ливень, обрушившийся на Краснодар вечером 28 мая, снова привел к масштабным подтоплениям и транспортному коллапсу. Город буквально захлебнулся в воде, машины с трудом пробирались по затопленным улицам, движение в центре оказалось парализовано, а на некоторых участках дороги пришлось полностью перекрыть. Одной из самых проблемных точек стала улица Одесская. Здесь вода затопила проезжую часть на участке от Красной до Коммунаров, после чего сотрудники ДПС перекрыли движение. Подтопления зафиксировали и в других районах Краснодара. Особенно тяжелая ситуация сложилась в Музыкальном микрорайоне, который во время сильных дождей регулярно оказывается под водой. О проблемах сообщали также жители улиц Московской, Солнечной, Гомельской и ряда других. Не выдержала непогода и городская инфраструктура. Возле стадиона «Кубань» затопило подземный переход. Одновременно в центре города из-за аварийного отключения электричества перестали работать светофоры сразу на 6 перекрестках. К вечеру Краснодар встал в пробках. По данным сервисов мониторинга, загруженность дорог достигла 9 баллов из 10. Городские службы перевели на усиленный режим работы. Жители Кубани уже вторую неделю сталкиваются с последствиями затяжных ливней, которые регулярно превращают улицы Краснодара в бурные потоки воды. Вулкан Марапи в индонезийской провинции Западная Суматра вновь напомнил о своей разрушительной силе, выбросив сегодня утром мощный столб густого серого пепла на высоту около 2000 метров над своей вершиной. По официальным данным Центра вулканологии и смягчения последствий геологических катастроф Индонезии, это извержение стало уже 47-м для данного вулкана с начала текущего года. Огромный шлейф вулканического пепла высокой плотности сейчас стремительно распространяется в северо-восточном направлении, усложняя видимость в близлежащих районах. Сейсмические датчики государственной системы мониторинга «Магма Индонезия» зафиксировали серию глубоких вулканических землетрясений, подтверждающих продолжающуюся активность внутри жерла. На данный момент для Марапи действует второй уровень опасности по 4-бальной шкале. Власти и спасательные службы настоятельно призывают местных жителей, фермеров, работающих на рисовых полях, а также туристов, полностью исключить любое пребывание и активность в радиусе 3 километров от кратера Вербек. Разрушительное наводнение в районе Дюзичи в провинции Османия вспыхнуло с новой силой после того, как во второй половине дня регион накрыла вторая волна сильного ливня. Потоки воды, смешанные с грязью и крупными камнями, парализовали местную дорожную сеть. Основной удар стихии пришелся на городские кварталы. На улице Орхидея уровень воды превысил отметку в 1 метр, из-за чего десятки припаркованных автомобилей ушли под воду, а жители были вынуждены покидать свои дома, пробираясь сквозь бурные потоки. В критической ситуации оказались жители деревни Кочурду. Там вышедшая из берегов река затопила жилые постройки. Причиной масштабного бедствия стал подъем уровня воды в местной реке Дели-Чай. Водный поток, несшийся со склонов гор, вызвал оползни и разрушил дорожное полотно, что привело к обвалу нескольких участков трассы Дюзичи-Османия. В соседнем районе Сумбас наводнение сопровождалось градом размером с грецкий орех, который уничтожил огромные плантации кукурузы. В это же время на высокогорной дороге Зор-Кун неожиданно выпал майский снег, из-за чего водители оказались в снежной ловушке. В наиболее пострадавшие районы направлены спасательные бригады. На местах задействованы десятки единиц спецтехники, которые ведут работы по ликвидации последствий наводнения, расчистке завалов и откачке воды.
Чудовищный удар по репутации и планам компании Blue Origin, главного мирового конкурента SpaceX и одного из двух ключевых подрядчиков НАСА по разработке лунного посадочного модуля для новой лунной программы Артемида. Во время статических огневых испытаний на арендованном компанией стартовом комплексе на космодроме на мысе Канаверал во Флориде произошел один из самых мощных взрывов в истории космонавтики. Взорвалась полностью собранная ракета-носитель New Glenn 4, передовая разработка компании, вокруг которой строится вся основная космическая программа империи Джеффа Безоса. Запуск ракеты был назначен на 4 июня. Она должна была вывести в космос 48 спутников. Компания Blue Origin наряду с компанией SpaceX была ранее отобрана НАСА как разработчик посадочного модуля для планирующейся через 2 года высадки человека на Луну. Первый экземпляр модуля уже находится на космодроме во Флориде и проходит финальную подготовку к первому полету на Южный полюс Луны в конце лета этого года. Данная катастрофа почти наверняка ставит крест на этом полете. Взорвавшаяся ракета New Glenn является носителем, который должен был вывести оба этих аппарата в космос. С учетом катастрофы, есть вероятность, что компания SpaceX Илона Маска постарается воспользоваться случаем, чтобы полностью вытеснить конкурента из лунной программы НАСА, заняв его место. В Татарстане 29 мая очевидцы засняли сразу 2 гигантских водяных смерча над акваторией реки Волги в районе поселка Боровое-Матюшино, расположенного под Казанью. Огромные вращающиеся воронки соединили поверхность воды с тяжелыми дождевыми облаками. Причиной редкого для региона природного явления послужил мощный циклонический фронт, из-за которого МЧС Татарстана заранее объявляла штормовое предупреждение. По предварительным данным, стихийные вихри прошли по водной глади без выхода на сушу и не нанесли разрушений жилым постройкам в курортной зоне. Тем не менее, напуганные казанцы активно делятся кадрами стихии, обсуждая нетипичную для конца мая штормовую активность в республике. Трагедия на севере Индии. В округе Хамирпур в штате Уттар-Прадеш обрушился строящийся мост через реку Бетва. Инцидент произошел глубокой ночью во время сильного шторма с ливнем и шквалистым ветром. Часть бетонного пролета и опорные конструкции рухнули прямо на строительную технику и рабочих, которые пытались укрыться под мостом от непогоды. В ходе поисково-спасательной операции из-под завалов живыми удалось извлечь 3 пострадавших. Они госпитализированы. Тела 6 погибших рабочих уже извлечены и опознаны. По факту трагедии начато расследование. Хотя триггером стал разрушительный шторм, оппозиция и местные жители заявляют о грубых нарушениях стандартов безопасности и возможном некачестве строительных материалов. Экспертная комиссия проверяет действия подрядчика, возводившего этот крупный инфраструктурный объект. Необычные кадры обсуждают в социальных сетях жители подмосковного города Мытище. Минувшей ночью во время грозы местная жительница сняла уникальное и загадочное явление. На фоне проливного дождя и ярких вспышек линейных молний по небу двигался крупный светящийся шар. Очевидица отметила, что загадочный объект двигался на достаточно низкой высоте и очень медленно, полностью исключая вероятность того, что это был обычный гражданский самолет. В процессе своего полета яркая сфера загадочно меняла цвета и постепенно приближалась к жилым домам. Однако спустя несколько секунд шар набрал скорость и скрылся за крышами многоэтажных зданий. Пользователи интернета разделились во мнениях, но большинство склоняются к версии, что горожанам посчастливилось заснять настоящую шаровую молнию, которая крайне редко попадает в объективы камер в условиях городской застройки. В Ливии от наводнения пострадали юго-западные регионы страны. В ночь на 28 мая на муниципалитет Тахала и соседний город Гат обрушился мощный шторм с затяжными ливнями. Потоки воды с гор превратили улицы в бурные реки, парализовав автомобильное движение на ключевых дорогах. Муниципальный совет Тахалы объявил экстренную эвакуацию жителей из наиболее уязвимых низинных районов. Вода полностью затопила десятки жилых домов, заставив сотни семей спешно покидать свои жилища посреди ночи. По данным гуманитарной миссии Ливийского Красного Полумесяца, только в первые часы стихии свои дома покинули около 250 семей.
Местные больницы и экстренные службы переведены в режим максимальной готовности. Ситуация осложняется угрозой новых паводков, так как синоптики прогнозируют продолжение дождей. Спасатели продолжают эвакуацию людей на лодках и спецтехнике. Сообщений о жертвах к этому часу не поступало. В пятницу утром на побережье общины Тхон-Гнят в провинции Куанинь во Вьетнаме обрушился мощный грозовой фронт с проливным дождем и шквалистым ветром. Примерно в 8:30 утра прямо посреди залива Куалук из грозовых туч к поверхности воды опустился гигантский водяной смерч. Огромный столб воды был виден с большого расстояния. Необычный природный феномен бушевал над акваторией чуть более 10 минут, после чего рассеялся над водной гладью. Гигантская воронка двигалась исключительно по воде и не успела выйти на сушу. В результате этого опасного метеоявления никто не пострадал. Разрушений прибрежной инфраструктуры и повреждений гражданских судов также не зафиксировано.